Всем привет! Привет! Будем сегодня открывать свитбоксы, да, такие смешные. Ну давай посмотрим, что тут. У нас есть два свитбокса, смешарики и такие собачки и котята. Какой будем открывать первый? Этот? Давай этот отрежем. Да. Что? Открывай. Я пока надрежу эти. Эти просто приклеены. Ну, что же там такое? Ой, на лосях попался. Да, попался такой классный лосяк. Да, в шапочке. Открыть мармеладки? Давай откроем. Наши любимые конфеты. Все, Марк, вот, Марк. Вот, мармеладки. Вкусно и пахнет так классно. Лосяш. Вся коллекция. Круш, ежик, пин, барашек, копатыч, нюша и лосяш. Пахнет прям вообще аромат. Ну, открывай следующий. Что там? Кто там следующий? Я этот тоже открыла. Ну, ты хочешь собачку? Открой собачку. Что там показано? Желательно мармеладки тоже нам попались. Ну, открывай следующий. Вот такие. Ой, они с кислинкой. Можно попробовать? Классные. Нам попалась такая миленькая пуделиха. Еще одна. Смотри. Пудель. У нее такие наушнички или что это? Даже не знаю, заколочка, наверное. И все они. Колетта. Зовут ее Колетта. Пудель Колетта. Ну, давай следующий открываем. Давай, потом будешь кушать. Давай. Ну, давай. Смешарики, да? Смешарики. Давай посмотрим, что. Ой, там что-то такое прям мягкое, что ли, непонятно. Ой, нам еж попался. Совсем не мягкий. Смотри, какой классный. Посмотри. Ежик. Давай, открывай еще. Кто там? Нам кися, по идее, должна быть какая-то. Да. Да, кисочка. Тут прям целая коллекция собачек. А там котят. Давай посмотрим. Быстро откроем. Да, ну сегодня я думаю, она такая даже не пушистая, она какая-то колючая, из такого материала необычного сделана. Попробуй, какая она. И тут такой аксессуар. Да, курица. Бабочка. И тоже вот коллекция кошечек. И кто же нам попался? Нам попался. Веснушка нам попалась. Веснушечка. Давай покажем нашу коллекцию кисочек. Еще открыть мармеладки? Ну давай откроем последнее. Да?
Да, да. Откроем мармеладки. Вот. Посмотрим. Вот наша коллекция игрушечек. Если вам понравилось видео, ставь лайк, подписывайся на канал Baby Sam. Всем пока!